Тут нет транспортера? Ну, видишь, тут птица. Она здесь три месяца и уехала. Да? А, вот отопление у вас идет, да? Да, это отопление. И вот там система уже по, по краям у нас уже радиаторы стоят. А сколько вентиляторов у вас там стоит? Тут? Ага. Тут 10. 10 вентиляторов. А тут что-то закрывается, да? Да. да то тоже сетка, да, да? Да, да, есть. Сетка просто сетка. Её... Да, О, вот это хороший вариант. Это хороший вариант. Так я... Да, да. Нет смысла переплачивать. Да. Сто процентов. Ни, никогда дал. не было никаких проблем. Да, да, это хорошо. Просто да. она когда мой, чтобы дискерхерам мне дали по этим опасням, а да. Да. То... да, да. Очень так хорош. она хорошо. Да, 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 да. Обязательно ее, ну, порекомендую, перед мойкой продуть ее хорошо. Так, они, они продувают, потом пенят. они сейчас Да, да. потом сначала. Да, да. Сначала, да, потом да. Пенят, это все сухую, все. да, делаю сухую. это вот, чистку, да. Я говорю, что у нас есть 8 лет уже в одном помещении, где подросли, и вот эти радиаторы как купил, не было проблем за 8 лет. Да.